Сәлеметсіңдер ме, құрметті жолдастар. Здравствуйте, ребята. Я предлагаю вам конструктивно ступенчатый перевод простого русского предложения на казахский. Предлагаю вам образец. На первой строчке мы обычно пишем предложение на русском языке. На второй строчке словарная работа, третья грамматическая работа, четвертое предложение правильное построение предложения. Четвертая строчка. Итак, пример, допустим, мы с друзьями были на заводе. Берем словарик и переводим. Мы без. В словаре не будет написано с друзьями. В словаре будет написано друг. Поэтому мы пишем друг. Не будет написано были. Там будет написано быть. Болу. Завод. Зауит. То есть вторая строчка — это слова, которые переписаны со словаря в начальной форме. Как добавить правильно окончание? Я предлагаю поставить вопросы. Кто мы? С кем? С друзьями? Что делали? Были где? На заводе. Эти вопросы помогут нам при сборе казахского предложения именно через грамматику. Итак, без – это местоимение, оно остается, не меняется. С друзьями, вы видите, дос – друг, друзья – это множественное число, лар, лер, дар, дер, тар, дер. А потом мы видим с кем. Вопрос комектес септик. Мен, бен, пен. Выбираем мен. Что делали? Были. Были – это прошедшее время, өткен шаг, имеет суффиксы ды, д, ты, т и окончание жіптік жалғау, үшінші жақ – это мы, множественное число, окончание к. Получается болдық. Где? На заводе, зауд. Та – это жато септік. Окончание местного падежа, жато септік. Итак, вы видите, что я каждое слово отдельно проработала, после чего, перепроверив еще раз, мы начинаем делать четвертую строчку. Это правильное построение предложения. Глагол были, болу и переделанное в прошедшее время болдық ставится на последнее место. Получается без достармен заутта болдық. Таким способом мы перевели простое русское предложение на казахское. Что вам поможет? Поможет моя книга «Хочу знать казахский язык». Первая часть. Мой добрый помощник. Автором являюсь я. Здесь есть правила, которые вам помогут в переводе простых предложений. Что же, я предлагаю вам дома еще раз проработать. И ни пуха, ни пера. Пробуйте.